Парламенту Володимир Литвин закликав народних депутатів розглянути питання про його відставку. Про це він заявив під час пленарного засідання Верховної Ради України. Литвин пояснив, що голосування по законопроекту про основи державної мовної політики у вівторок приходили в його відсутність, оскільки його викликали до президента. А керманці, а що ви думаєте з цього приводу? Перед виборним піар. Вона Його Львов говорять, кавички, звісно. Короче, политика у нас очень грязная. Я вне политики. Если человек не может быть на такой должности, я думаю, что это правильно он сделал. Это мое мнение. Потому что если человек не тянет, каждый должен занимать свой пост. Я считаю так, что все-таки русский язык, мы живем на Бессарабии, вот Одесса, все разговаривают на русском языке. Очень мало нас заставляют разговаривать на украинском. Я, в принципе, выучилась в украинской школе, поэтому как бы я знаю как и украинский язык, так и русский. Мне лично, на мое мнение, русский язык просто необходим, потому что у нас очень много приезжих, вот, они, как правило, изучают русский язык, и это проще для общения, для контактов, и в дальнейшем, и для бизнеса тоже это необходимо. Мы все, мы славянского, так сказать, происхождения, мы все давно живем на своей территории, и, и чисто украинским у нас тут никак не получается разговаривать, так что а я вот не как, против. Как вы все-таки думаете, это был пиар-ход с его стороны, или действительно из хороших побуждений он не знаю, за него я не могу сказать ничего. Это бессилие власти. Вот что и почему. Само по себе, как на местном уровне, так и там в Верках. А что сами думаете про законопроект о языках? Да он должен существовать, этот закон. Почему только украинский? Русский в обязательном порядке должен быть. У нас спокон веков взять здесь, у нас был русский язык спокон веков. Большая часть населения здесь русскоязычные на русском языке разговаривают, общаются и понимают и украинца, и молдаванина, и кого угодно. Сколько у нас национальностей в городе, где-то 15 или 18 национальностей, все друг друга понимают. Как бы связывающий язык – это русский язык. Наверное, с хороших побуждений. Наверное, он понял, что он творит. Не знаю. Мы живем на Украине, должно быть украинская мова. Хоть я не тоже -то балакаю по-украински, но, но все равно. Она должна быть украинская. Литвин, он просто не хотел русского языка, и правильно сделал. Ну, с одной стороны, раз он категорически против русского языка и не хочет иметь дело с такой властью, это его право, пожалуйста. Я вот, допустим, русскоязычный, вы, я как понял, тоже русскоязычные. Я работаю на базе, ко мне приезжают, ну, к нам на базу приезжает много этих. <решит> э э э э украинцев западной украины и они говорят по-украински я отвечаю им по-русски и мы понимаем друг друга вот зачем зажимать русский язык вот. так что я считаю что его отставка это конечно ну просто легкомысленно можно так сказать ну не хочет человек не хочет будет другой ну я считаю он просто неправ если мы живем, я так, я уже в том возрасте э, воспитан на Советском Союзе, вот. и для меня вот этот вот национализм, это я просто, ну как сказать, злюсь, бесюсь от этого. Мы ну, как национализм? Ну живем мы в Украине. Вот. Мы русскоязычные, я, допустим, на Украине живу. Вот у меня э, внучка приехала с Белоруссии. Ну только что теперь, ненавидеть украинцев? Или я пойду в Белоруссию и не буду, буду ненавидеть белорусов? за то, что они русские или как? Ну как, это, я так считаю, это просто мое мнение. Хорошо, что подала в отставку, значит. <laughs> потому что я думаю, что такой законопроект нужен, э, потому что э, полукраины все-таки разговаривают фактически на русском языке, и русский язык тоже богат писателями знатными. Вот. Поэтому русский язык, э, как бы, при, принижать нечего, я считаю. Поэтому я думаю, что... Законопроект такой нужен. Спасибо большое за ваше мнение.